Вот такой вот клевый верстак. Теперь у Галчонка появилась. Появился. Да.
Вот такой клевый верстак. Теперь появился у Галчонка. У нее есть теперь свое рабочее место. Ну, следующим делом, скорее всего, будет мое рабочее место, либо верстак под торцов. Будем смотреть уже по факту. Если видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока и до встречи у нас на канале.